Добрый день! Здравствуй, родной факультет! С юбилеем тебя! Я размышлял, что же больше составляет факультет преподаватели или студенты. Наверное, все-таки пором. И тем не менее, хотелось бы начать с поздравлений и пожеланий студентам. Очень трудно подобрать правильные слова, потому что... Чем больше в вашей жизни проявляется вещей, которые нельзя описать словами, тем чище вы видите мир. Вы думаете, что это всего лишь очередной день вашей жизни? Это не просто очередной день. Это и есть тот самый единственный день, который вам дан сегодня. Он вам дан. Это подарок. Единственный подарок, который у вас есть прямо сейчас. И единственный правильный отклик – чувствовать благодарность. Земля уходит из-под ног, так расправ крылья и лети. И как бы трудно не было, смейся. Смейся над этой жизнью, потому что жизнь смешна. Потому что невозможного нет. Потому что все пути открыты. Потому что вода течет с небес. А в чистых руках власть творит чудеса. Потому что когда в твоей улыбке появляется уверенность, ветра становятся покорны движению руки. И горы отступают перед тобой. Не порти впечатление от того, что имеешь, желая от того, чего у тебя нет? Помни о том, что когда-то ты лишь только надеялся получить то, чем обладаешь сейчас. Главное ⁇ верить. Если веришь, то все обязательно будет хорошо. Даже лучше, чем ты сам можешь устроить. Потому что есть два типа людей. Одни катят мир, а другие бегут рядом. И кричат, Боже, куда катится этот мир? Не бойтесь быть дураком. Невозможно быть молодым и умным. Молодые люди, претендующие на мудрость, как правило, циники. Цинизм маскируется под мудрость, но в действительности он очень далек от нее, потому что циники не узнают ничего нового. Цинизм – это добровольная слепота, отказа от мира, потому что циник боится, что мир опасен и может разочаровать его. Циник всегда говорит «нет», но самое лучшее в вашей жизни может произойти, когда вы говорите «да». С праздником вас и с юбилеем! С юбилеем! Дорогие преподаватели, коллеги и друзья, Елена Александровна, Лидия Николаевна, Ольга Владимировна, Елена Викторовна, Ольга Евгеньевна, супруги Хромышевы, Александр Сергеевич. Невозможно всех перечислить, невозможно всем передать привет, всем заведующим, всем преподавателям, всему. Лаборантскому составу. И еще раз всем студентам, с праздником, счастья, здоровья, всего самого-самого хорошего. Храни вас Господь.